Меня зовут Видана, сердечно приветствую всех подписчиков и гостей своего канала. Не оставайтесь в гостях и подписывайтесь на канал. Темой сегодняшнего гадания будет «Какой мужчина в дверь стучит? Мужчина на пороге». Вариантов расклада будет 3. Выбирайте свой вариант интуитивно по цвету камня. Первый вариант – малахит, второй – горный хрусталь и третий вариант – тигровый глаз. Выбирайте свой вариант. По каждому из вариантов мы просмотрим характеристику мужчины, который на пороге, что он ищет, этот мужчина, в отношениях, где и как вы с ним познакомитесь, а также, что эти отношения принесут в вашу жизнь. Выбирайте свой вариант. Первый вариант – малахит. По первому варианту у вас на пороге мужчина по королеве чаш. Эта карта говорит о том, что мужчина в чем-то с женскими чертами характера. Мужчина чувствительный, мужчина нежный, мужчина мечтающий. В чем-то мужчина будет находиться в каких-то своих мечтах, в каких-то своих иллюзиях, своих планах. Также карта говорит о том, что на момент встречи мужчина уже будет искать отношения. На момент встречи он будет нуждаться в чувствах, будет нуждаться во взаимности. Карта говорит о том, что мужчина долго будет мечтать о каких-то отношениях, о тех отношениях, которые он считает нужными для себя и необходимыми. Но также карта это всегда говорит на характеристику мужчины, о такой женственности у мужчины, о теплоте у мужчины. Мужчина чувствительный, мужчина добрый, мужчина отзывчивый. Возможно, в чем-то даже немного мужчина может быть истеричным, он может быть как-то стараться ярко выразить свои чувства. Мужчина не умеет промолчать. Мужчина живет чувствами и эмоциями. Также карты говорят о том, что мужчина ищет женщину по королеве пентаклей. Мужчина ищет женщину стабильную, мужчина ищет женщину самодостаточную. Мужчина сам по себе такой чувствительный, сам по себе он проживает жизнь свою чувствами, и мужчина ищет в отношениях стабильность. Мужчина ищет, можно так сказать, себе противоположность. Мужчина ищет женщину стабильную, женщину уверенную, женщину практичную, что является полной противоположностью его. Также карта говорит о том, что это мужчина-спорщик. Мужчина любит спорить, доказывать свою правоту, заключать пари, заключать какие-то сделки. Мужчина любит отстаивать свои позиции, но карта говорит о том, что это позиция делового спора. Это позиция нормального, спокойного отстаивания своих интересов. Здесь мужчина-спорщик выступает, но с позицией практичности и с позицией отстаивания своих интересов без излишних конфликтов и без острых углов. Что он ищет в отношениях? Хочу сказать по этому раскладу, что мужчина на момент встречи будет нуждаться в отношениях. Мужчина будет нуждаться в отношениях с женщиной. Мужчина будет сознательно искать отношения.
Мужчина хочет уйти из своей нуждаемости. По этой карте могу сказать, что мужчина может быть давно одиноким, давно находиться один. Или мужчина просто уже давно ищет и не может найти себе подходящую партию. Женщину, которая бы отвечала всем его требованиям, и женщину, которая бы его устраивала. Также нам карта говорит о том, что мужчина ищет в отношениях в первую очередь стабильность. Мужчина ищет в отношениях стабильность, мужчина ищет в отношениях какой-то творческий подход, он ищет еще и отношения, в которых ему бы не было скучно, в которых постоянно что-то бы происходило. Также ему отношения необходимы еще из позиции конкурентности. Этот мужчина в отношениях любит, опять же, вступать в какие-то споры, свое доказывать, отстаивать свои позиции, самоутверждаться в своих утверждениях. Вы знаете, по этому раскладу выходит такой мужчина с таким складом характера, что мужчина любит доказать, любит, чтобы с ним согласились, но это не переходит в конфликтность. Для этого мужчины главное, чтобы с ним согласились, а делать уже потом можно что угодно. Мужчине попросту нужно этому согласие и одобрение его действий. А как уже дальше будет поступать его женщина, для него это уже и не важно. Главное согласиться. Поскольку мужчина будет доказывать свои интересы, доказывать то, что он считает нужным, доказывать свою правоту, но доказывать так, не повышая тон, не заходя в чрезмерную эмоциональность, не заходя в конфликтность и скандальность. Где и как вы с ним познакомитесь? Карта говорит о том, что познакомитесь вы неожиданно. Эта встреча будет неожиданной для обоих, и для мужчины, и для женщины. Познакомитесь вы по старшему аркану Шут. Карта говорит о том, что познакомитесь вы в тот момент, когда уже никто не рассчитывал на отношения, никто не ожидал отношений. А также карта говорит о том, что один из партнеров может совершить какой-то безумный поступок, какой-то отчаянный шаг. Возможно, один из партнеров пойдет не той дорогой. И здесь карты говорят о том, что вы познакомитесь на учебе, повышение квалификации, в то время, когда вы будете повышать свои знания, осознавать что-то, чему-то учиться, продвигаться по работе. И карта также говорит о том, вы познакомитесь еще и решая свои финансовые вопросы. Это может быть учеба, какая-то переквалификация, которая ведет к повышению вашего финансового благосостояния. Но однозначно эта карта говорит о том, что один из партнеров совершит какой-то необдуманный поступок, возможно, какое-то неординарное действие. Это покажется другому глупым, и вот так выйдет знакомство. Знакомство через небрежность, знакомство поначалу будет как легкие отношения. Возможно, вы не будете серьезно воспринимать этого партнера, вы будете думать, что это только легкий флирт, это отношения на время, это всего-навсего интрижка. Что эти отношения привнесут в вашу жизнь? Карты говорят о том, что несмотря на то, что партнер будет на
первый взгляд несерьезным, поступки его могут быть несерьезным, партнер будет мечтающий о чем-то, партнер будет находиться в своих иллюзиях, но эти отношения принесут вам взаимные чувства. Эти отношения будут развиваться. Также в этих отношениях партнер может занять позицию старшего, партнер может занимать позицию ту, что он вам предлагает эти отношения, и вы должны от них не отказываться. Но все-таки карта говорит, что чувства, эмоции, любовь будет здесь взаимная. Также карты говорят о том, что в эти отношения придет прояснение. Вы будете конкурировать, вы будете что-то выяснять, и, наконец-то, все точки будут расставлены. Вы все друг про друга узнаете, все моменты вы проясните, все неприятности, какие были в этих отношениях, или те какие-то моменты скандальности, конкуренции, они уходят. Уходит плохая полоса из жизни и начинается новое светлое будущее. Также карты говорят о том, что из этих отношений со временем уйдет и по четверке мечей излишняя скандальность, что некоторое время в этих отношениях у вас будет присутствовать такое мнение, что вы от этих отношений можете в чем-то пострадать, что вы в этих отношениях можете не развиваться, что эти отношения для вас станут успокоением. Но это со временем уйдет. Пройдет прояснение ваших отношений, выяснение всех моментов, которые вам не ясны. Возможно, вы лучше узнаете друг друга, узнаете что-то из жизни друг друга, вы станете более лучше понимать друг друга. И вы успокоитесь. Эти отношения придут в стабильность, спокойствие, позиции отдыха. Эти те отношения, в которых партнеры проясняют все непонятные моменты, у партнеров есть взаимность, и партнеры уходят в стабильность, уходят в успокоение. Эти отношения нравятся обоим, они устраивают обоих, и они решают, что эти отношения надолго. Дном колоды выпала семерка жезлов. Эта карта вас предупреждает, что в этих отношениях у вас может быть много страхов, вы много себе можете напридумывать. Вы можете что-то придумать, бояться этих отношений. На самом деле карта говорит, есть лев. Но вы видите не льва, видите только маску страха. Если снять эту маску, возможно, этот лев не такой уже и страшен. Карта вам говорит о том, что в этих отношениях при знакомстве и появлении нового мужчины вам нужно избегать ненужных страхов, вам не нужно что-то выдумывать, вам нужно оценивать все практично, правильно, не уходить в свои иллюзии и в свои какие-то страхи. Вот такой был расклад по первому варианту. Второй вариант – горный хрусталь. Кто он, мужчина на пороге? Это мужчина, который появится в вашей жизни, предложит вам новые отношения, начало любви, начало взаимности. Карта говорит о том, что инициатива здесь будет в руках мужчины. Женщина постарается
Э, Здесь женщина здесь занимает позицию слабого, женщина находится в ожидании, мужчина занимает более сильные позиции. Но эта карта в этом раскладе является благоприятной, поскольку она говорит, что мужчина сам предлагает отношения, мужчина сам продвигается навстречу своим чувствам, мужчина сам продвигается и ищет новые отношения. Мужчина сам активничает, ищет новую женщину. Женщина находится в позиции ожидания. Негативной стороной является здесь то, что мужчина хочет быть главным в отношениях, а позитивным является то, что мужчина, который у вас появится на пороге, он будет сам развивать эти отношения. Он будет сам искать эти отношения. Также карты говорят о том, что это мужчина, король кубков, мужчина добрый, мужчина умный, мужчина, который многого достиг своим умом, мужчина, который постоянно учится, мужчина, у которого есть чему поучиться. Это может быть мужчина, учитель, преподаватель, а просто может быть мужчина, который является профессионалом в своей сфере, в любой сфере, и постоянно развивается, постоянно что-то учит, он постоянно что-то узнает. Также карта говорит о том, что мужчина на момент появления в вашей жизни будет активно развиваться в деловой сфере, добиваться успехов, продвигаться по карьерной лестнице. Что он ищет в отношениях? Мужчина хотел бы в отношениях изменения самого подхода к отношениям. Мужчина хотел бы в своих отношениях и в личной жизни провести трансформацию. Мужчина хочет отказаться от отношений, в которых он чувствовал бы себя неуверенно, от отношений, в которых постоянно происходят финансовые кризисы. Я хочу сказать, что мужчина здесь интересный. Он ищет отношения не с позиции того, какая должна быть моя женщина, и по пунктах. Он ищет отношения с позиции той, какая не должна быть моя женщина. Возможно, это мужчина, который уже пострадал в отношениях. У него происходит трансформация, он переживает определенную смерть прошлого, что-то отмирает, он хочет нового, и мужчина хочет, чтобы его женщина им не манипулировала, чтобы его женщина им не жонглировала, чтобы женщина часто не изменяла свое мнение. Он ищет ту женщину, которая не будет зря растрачивать его деньги, которая не будет зря растрачивать его ресурсы, которая будет считать каждую копейку, поскольку он считает, что раньше в его жизни он оказался на самом дне финансов, и в этом была виновата кто-то из его прошлых женщин. Вот такой позиции этот мужчина ищет себе женщину. Где и как вы с ним познакомитесь? Карта говорит о том, что встреча будет непредвиденной, встреча будет по старшему аркану шут, попросту появится какой-то удачный шанс. Колесо фортуны, неожиданность. Это попросту будет везение. Вам неожиданно повезет познакомиться, вам повезет встретить друг друга. Кто-то из партнеров будет вести себя легкомысленно. Возможно, кто-то из партнеров совершит какой-то безумный поступок. Это, возможно, и знакомство на улице, все то, что сейчас как-то уже не вписывается в рамки знакомств. Карта говорит о том,
что это будет удачный шанс, это будет удачный момент, а также карта говорит нам о том, что здесь есть большая вероятность познакомиться с мужчиной в доме. Знакомство произойдет в доме, знакомство произойдет в общем доме. Карта говорит о том, что оба будут рады знакомству, возникнут сразу взаимные чувства, возникнет сразу взаимная привязанность, а также карта говорит и о том, что здесь могут быть задействованы третьи лица. Вы можете познакомиться через друзей, через знакомых. Вот такое знакомство. Знакомство с каким-то безумием, знакомство с каким-то необычным поступком. Знакомство – шанс. Знакомство – это будет шансом и удачей для обоих, и для мужчины, и для женщины. Что эти отношения привнесут в вашу жизнь. А вы знаете, эти отношения будут очень результативные. Эти отношения принесут в вашу жизнь пресыщенность, но пресыщенность по старшему аркану Солнце. Здесь та пресыщенность, когда действительно всего хватает, когда у вас хватает финансов, когда у вас все хорошо на работе, когда вы довольны своим партнером. Это успех в отношениях. Это те отношения, в которых вы являетесь центром внимания. Это те отношения, в которых вам тепло, в которых вам весело, в которых всего хватает и в которых женщина может заскучать. Но здесь пресыщение в позитивном смысле. Настолько все хорошо, настолько все прекрасно, что женщина немножко заскучала, что ей, возможно, даже захочется чего-то нового. И опять же карта говорит о том, что эти отношения будут развиваться по карте равновесия. Здесь карта подтверждает то, что отношения будут развиваться. Возможно, для женщины уже покажется однообразно, резких всплесков эмоций здесь не будет, в отношениях будет присутствовать справедливость, когда никто никого не обманывает. Все происходит по-честному. Партнеры понимают друг друга, у партнеров есть полное взаимопонимание. И да, в определенной степени это и обеспеченность, и понимание партнеров, и какая-то определенная и скука со временем, и рутина. Женщина здесь может выступать в качестве пресыщенности, в качестве заскучавшей, заскучавшей от своего благополучия. Дном колоды вам выпала пятерка жезлов. Эта карта говорит о том, что в этих отношениях вам нужно избегать конкуренции и выяснения отношений со своим мужчиной. Вот такой был второй расклад. Третий вариант. Тигровый глаз. По третьему варианту мужчина на пороге. У вас выпал король мечей. Мужчина сильный, мужчина в чем-то конфликтный, мужчина, который умеет отстаивать свои позиции, мужчина, который умеет доказывать свою правоту, мужчина уверенный. Эта карта также говорит и определенной конфликтности в характере этого мужчины. Также карты говорят о том, что мужчина чувствительный, мужчина часто влюбляется, мужчина любит флиртовать, мужчина умеет оказывать знаки внимания женщинам. Также карты говорят еще и о сильных позициях этого мужчины. На тот момент, когда мужчина появится в вашей жизни, мужчина
покорил все обстоятельства, мужчина подчинил себе действительность, мужчина всего, что он хотел, добился в работе, в карьере. Мужчина самодостаточен, мужчина знает, что хочет, и мужчина умеет сделать то, что ему нужно, и умеет реализовывать свои планы. Что он ищет в отношениях? Хочу сказать по этому раскладу, что мужчина в отношениях ищет партнера. Это мужчина, который будет подходить к отношениям с практической точки зрения. Он ищет партнера в отношениях, ищет соратника для продвижения каких-то дел. Он ищет женщину, равную себе, женщину, с которой можно поспорить, с которой можно вступать в споры, что-то обговаривать. Это карта и партнера, и карта спорщика. Мужчина не боится споров в отношениях. Мужчина даже ищет себе такую женщину, с которой можно было бы интересно поспорить. Поспорить о каком-то общем деле, поспорить о общих интересах. Также карты говорят, что мужчина ищет в отношениях стабильность, притом финансовую стабильность. Мужчина ищет женщину, которая умеет копить деньги, которая умеет сохранять деньги, которая умеет ими практично и правильно распоряжаться, а также он ищет женщину-профессионала, которая стабильная, которая находится на работе, успешная женщина, которая активно чем-то занимается, которая уверенно продвигается по жизни, умеет зарабатывать деньги. И карты также говорят о том, что мужчина прежде всего ищет стабильность. Мужчине в жизни здесь необходимы какие-то не нужны какие-то резкие эмоции, выяснения, скандальность. Мужчина хочет тихой и спокойной, размеренной жизни, жизни по плану. Где и как вы с ним познакомитесь? Карта говорит о том, что вы познакомитесь при обстоятельствах, когда у обоих у вас много будет страхов и сомнений. Эти страхи и сомнения будут касаться вашей финансовой сферы. Вы что-то будете выяснять, привносить в свою жизнь равновесие, что-то доказывать где-то, добиваться какой-то финансовой стабильности. По карте равновесия. Это в первую очередь карта суда, карта налоговой, карта каких-то государственных организаций. Это любое учреждение, где нам приходится доказывать свою правоту, отстаивать свои интересы и отстаивать свою стабильность. Карты говорят, что вы с мужчиной познакомитесь, отстаивая свои интересы. Он будет их отстаивать, и вы. И карта говорит, что на момент встречи вы будете оба заняты отстаиванием своих интересов в каких-то государственных организациях, и также у вас будет у обоих очень много страхов, сомнений, неуверенности в жизни. Возможно, эта карта попросту говорит, что вы встретитесь и не будете знать, как решится ваше дело. Вы не будете уверены в результате своих усилий. Вы будете работать над продвижением своих дел, над доказыванием своих интересов, профессионально над этим трудиться. Что эти отношения принесут в вашу жизнь?
Карты говорят, что эти отношения привнесут в вашу жизнь многое. Вы будете постоянно друг в друге нуждаться. Вы будете постоянно повышать свое материальное благосостояние. Карта говорит о том, что эти партнеры постоянно нуждаются друг в друге и постоянно нуждаются в финансах. Сколько не будет здесь денег, вам все равно будет мало. Вы еще хотите заработать вдвоем больше. Также карты говорят о том, что совместно вы будете добиваться успеха по жизни, совместно покорять какие-то вершины в деловой сфере. Эта карта может говорить о общем деле или попросту о общей специальности, что-то у вас будет в деловой сфере общее. А также карта говорит о стабильности отношений, о общем доме, о том, что эти отношения надолго, что у партнеров отношения и чувства взаимные, партнеры друг друга любят, партнеры друг в друге нуждаются, и что у этих отношений с мужчиной на пороге у вас есть все шансы и возможности создать семью. Дном колоды выпала семерка пентаклей. Эта карта говорит о том, что вам в этих отношениях придется потрудиться. Отношения сразу не будут, какие вы хотите. Отношения придется взращивать и над ними работать. Вот такие были расклады на сегодня. Желаю вам в жизни только радости и успеха во всех ваших начинаниях.